потасовки под Верховной Радой отвлекли украинцев от главного – новой Конституции. Мало кто из политиков признается, распиаренная децентрализация на самом деле принимается не столько во благо народа, как в угоду Минским соглашениям. У Кремля есть план впихнуть Донбасс назад в Украину на особых условиях. Пункт в Минских соглашениях конституционной реформе это э, была инициатива некто Суркова. То есть в первую очередь России э, было выгодно, чтобы в минских соглашениях появился пункт о конституционной реформе, где бы якобы мы учитывали какое-то особое мнение Донбасса. Особое полномочия Донбасса означают свои суды, милицию и прокуратуру. Да еще и финансировать все это, скорее всего, будем мы с вами. В то же время у остальных регионов таких привилегий не будет. Это даст толчок для, ну, я считаю, развала страны вообще. Потому что каждая местная элита, там где-нибудь в Ивано-Франковске, в Сумах, в Днепропетровске, захочет иметь свою армию, свою милицию, свои суды и начнет убивать украинских солдат. Это опасный прецедент. Более того, менять конституцию в состоянии войны запрещено. Правда, наше то де юре не война. И не чрезвычайное положение. Но как же быть с собственным народом? За пятой статью Конституции Право зміни пенсійного владу належить виключно народу. Виключно. І все інше це просто угрупація влади, коли замість людей такі речі вирішує якась е, певна група людей. Все було зроблено як в старі часи. Громадськість запросили з тим, щоб її попресувати, а депутатів ламали через коліно. нынешние изменения в Конституцию выглядят как торг с суверенитетом. В надежде удовлетворить Путина и понравиться Западу, который дает нам кредиты. Как минимум, надо четко заявить, что это тимчасова Конституция, не остаточна. И что можно будет принять справедливую, более долговечную Конституцию, где будет все четко и Все сделано не было. В декабре, возможно, состоится второе чтение нашумевшего законопроекта. И если у парламента будет 300 голосов, мы таки будем жить по-новому. Децентрализация – это процесс, который растягивается на два года. Треба принять более пяти законов, а, которые полностью опишут, как размножаются повноваженными жизненными уровнями. Сама по себе децентрализация, если делать ее правильно, а не под давлением, дело хорошее. Этот путь прошли все развитые и богатые страны, о которых мы привыкли говорить, живут же люди. Как работает децентрализация в Швейцарии и кто за что отвечает, объясняет экономист Богдан Гаврилишин. Например, это громада за початковую школу, а область, че кантон, за университет, например, и за шпиталь. Не каждая громада может себе позволить иметь шпиталь, только один. И... Но она тоже У податкової, всіх резидентів кантону. Там теж люди вибирають значить, на тому рівні, також вибирають свою раду. Зажиточні швейцарці навіть представити собі не можуть, щоб возле їх вдома внезапно виросла многаїтажка. Наприклад, як хотіли в Женеві створити в одному місці, значить перебудувати один квартал і зробити промислово э, промислово э, резиденційний, тоді значит, на це мусили. Мешканці там йти на референдум, з тим або проти того. Неужели наші чиновники так легко зможуть відказатися від от дірібана землі і комунального імущества? Я не бачу там жодної децентралізації. Я вам скажу більше, я бачу там централізацію і монополізацію влади. Так в чому ж загвоздка? Нова конституція предполагает нове територіальне устройство страны. Області будуть називатися регіони. Райони остануться районами, но їх стане гораздо менше. Правда, хто з ким должен объединяться, пока не ясно. Концепція передбачає, що э, замість сьогоднішніх 490 районів, які є в Україні, мало би бути приблизно. 130, ну, там, скажем, мой прогноз 130. Самые масштабные изменения произойдут на низшем уровне. Появятся общины. Это объединение нескольких сел. Было бы хорошо, чтобы они были значительно больше, по, по 10, по 20 тысяч. Тогда такие громады имеют наилучшие шансы для развития на перспективу. Это село Триполье в Киевской области. Все как везде. Плохие дороги, захолустный дом культуры и нехватка денег. В проекте Конституции не указано, какой по численности должна быть община. Да и объединяться села должны как бы добровольно. Но на практике, говорит сельский голова, уже есть план. Как работалось перспективный план по объединению территориальных громад? Взяли циркуль, намаливала масштаб 20 километров и почали кружочки бода. Кто попался в этот кружочек, то и объединяется до сильнейшей территориальной громады. Триполи с другими здешними селами планируют присоединить к 17-тысячному городу Украинка. Селяне опасаются того, что все деньги будут оставаться в городе. Еще буду формироваться... Депутатський корпус, який буде приймати рішення по цій територіальній громаді, то ми наберемо тільки дев'ять депутатів, якщо від кожної тисячі населення буде один депутат. І центр, до якого ми приєднуємося 17 тисяч населення, тобто 17 депутатів проти дев'яти депутатів. Тобто ці дев'ять депутатів не в змозі будуть відстояти свої інтереси свої територіальні громади. в новій конституції. Ми будемо збирати не тільки депутата в общини, района і регіона. Но сразу і голов этих, так многоуровневых парламентов. парламентів. каждой громаде буде вибиратися рада, тобто одна рада на всю громаду. Буде вибиратися голова громади, і відповідно разом вони будуть формувати е, виконавчий орган. Все должно выглядеть примерно так. Община отвечает за содержание детских садов, школ, амбулаторий. Именно община решает, хто буде там директором. Райони отвечают за больницы і школи-інтернати. Регіони за специализированные больницы, профтехучилища, коледжі. І ні одна из цих ветвей власті не підчиняється другой. Хоча в наших реаліях це трудно представити. Така реформа, она не може відбутися сразу за е, голосуванням в Э, е, Всі мусять навчитися жити в нових умовах. І на це в усіх країнах іде кілька років. Это будет нормально, если мы відлагодимо эту систему за пять років. Система налогов также изменится. Она станет четырехступенчатой, то есть для общины, района, региона и государства. Но что делать с дотационными регионами? Ведь только Львовская, Черниговская, Сумская, Днепропетровская, Харьковская и Полтавская области способны сами себя прокормить. Все остальные живут за счет пособий. Десь побудували прибудковый завод, и там есть великі сегодня доходы. Это не значит, что там граждане мають шиковать и, и там в школах мають ставить золотые ручки и, и так далее. А, а а соседний район может не иметь ничего. Поэтому это выравнивание всегда является функцией государства. Даже после децентрализации дотации останутся. Пособия не стимулируют развитие регионов, говорит экономист Богдан Гаврилишин. Эксперт советует присмотреться к опыту Швеции. Там предприятия могут платить лишь половину налогов, а другую половину инвестировать в развитие бизнеса дотационных регионов. бизнеса дотационных регионов? А 50% тримають в спеціальному конту і можуть їх інвестувати, брати їх, місто, платити податки, інвестувати ці гроші, але це мусить бути погоджене з, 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 з урядом, де коли ви готові зробити кепки -кеп, там, будь ласка, інвестуйте, беріть ці гроші на чистого спеціального конту, інвестуйте там. Це надзвичайно. Будет Бюджет села Триполия равен примерно полутора миллионам гривен в год. Но сейчас использовать даже копейку без разрешения государства село не может. Если ты хороший голова идешь на поводу у головы районной рады и выполняешь то, что он говорит, то тогда может тебе какие-то кошты скинуть. Децентрализация предусматривает, решать, куда направить свои деньги, будут люди на местах. Но как раз тут все может быть не так радужно. На містах от Києва будуть сматряще під названням префекти. Це як нинішні глави районних і обласних адміністрацій, самого початку було зрозуміло, що якщо не запроваджувати інститут префектів, може бути фактично феодалізація країни. Феодалізація від слова феодал, тобто місцеві барони і барончики, місцеві олігархи і князьки можуть взяти повністю всю владу. на территории, и никто им не заважатиме створити свои власні и уже не народные республики, а такие свои маленькие князівства и герцогства в каждом районе и в каждой области Украины. Тому, конечно, что должен быть институт, который сохраняет контроль центральной власти над поддержанием Конституции. Задание префекта – следить, чтобы решения местных властей не противоречили Конституции. Но на самом деле эти особые служащие в наших реалиях смогут иметь почти неограниченную власть. Префекты, которые могут распускать практически любой э, орган местного самоуправления, это абсолютно неуправляемые чиновники. И я считаю, что многие из них могут попытаться в условиях, в которых мы живем, использовать это в личных интересах, запугивая местные советы, что если они будут принимать нужные именно этим чиновникам какие-то законопроекты, или решения, вернее, какие-то решения, то они их распустят. То есть под видом децентрализации у нас может получиться еще большая централизация. К примеру, в Польше центральная власть может влиять лишь на уровне воеводства по нашему области. Это напоминает частично польский вариант, но предоставляет президенту достаточно много полномочий, которых в Польше нет. У украинского президента и у украинских детей... Больше амбиций, чтобы все-таки э, этот контроль над э, местными властями был даже после реформы. Но в Польше и есть честный суд, который и принимает окончательное решение. А наша, не иллюстрированная после Януковича Фемида, согласна выполнять любые прихоти хозяина. Куларами парламента ходят слухи о том, что такую децентрализацию делают якобы для того, чтобы взять под контроль местные советы. Есть вероятность, что коалиция распадется. Будут досрочные выборы, и именно через жесткий админресурс власть планирует набрать нужное ей количество мандатов. Возможно, именно поэтому в принятом законопроекте не указано, сколько времени у страны есть на территориальную реформу. Зато написано, что префекты начинают действовать с начала 2018 года. Зміни в Конституцію, які сьогодні перебувають на розгляді у Верховній Раді, не містять прямого припису, коли мають бути реформовані райони. І там так за цими змінами виглядає, що можна навіть префектів. Призначити в 2018 році у сьогоднішніх 490 районів. Якщо це станеться, то насправді ніякого місцевого самоврядування у нас не виросте. На западі іменно органи місцевого самоуправлення являються стартом кар'єри для любого політика. Діти влиятельних роді їх масажисти і водії не мають ніякої можливості потрапити во власть. Як політики виростають, починають. свое життя нормально, на уровне громады, а потом, значит, на уровне Кантону и только чего на уровне конфедерации. У нас же, похоже, все делается с учетом выборов. Сильные мира сегодня думают не столько о будущем страны, сколько о своем. И, к сожалению, их главная цель не благосостояние народа, а удержаться у власти.